Повысил, говорит. Поймем и бородей на голове. Я у себя не узнал, думал, что это третий будет. Но я так считал, туда-сюда 70 км. Туда-обратно? Угу. Чисто по трассе, да? Ну там по трассе, потом съезжать. И там поединем. Где-то в 2-3, по идее, должны приехать. Понял? Ну, едем. А вы допустим серьезно, что сусняка нету? Давай встанем, попьем, я заодно седло подниму. Я тут булочку бы там заточил. Шумчаешь. Вот я подожду, идем одни себе. Так я сейчас разве мог ты доехал домой? Жалко, да. Там в Украинке, по-моему, есть филе магазин. Может там что возьмем похавать. Ну в любом случае надо будет взять что-то. Да, бы я тоже на пустаке. Похавать как похавать, а вот бутылочку колы надо будет взять. Так, ну давай в одну линию, наверное, вот тут движуха. Прямо! Ну направо! Нам прямо еще 16 км. Смотри, говорю, 16 там. Ну, 15, ладно. Тогда эту сторону уже ездил? Ни разу? Ёпты! Давай, давай, собачка! А, могла бы для камеры и постараться. Да, бля! Бесстрашный! Давай, давай, пусть проедем. Лёшка едет назад. Это не политреклама, друзья. Прибудьте. Вкусные булочки. А причем булочки? Мягенькие. Да. Маком, да? Ах, оставите у меня без денег. Давайте. Мне по пути похаваю. По пути? А, чё? Ехать и хавать. Бля, хорошие булки, свежие, почти. Я тоже. Ну, сразу нормально подъеду навалили. А вы там маски или подъеду? Не знаю, что там сладкое, но сзади не мало.
мне вот... Да я устал, дайте посидеть немножко. Решил фонты сбить. Подписчики! Такой ветер! Ну, тут уже нету. Бля, я даже радовался немного, когда по трассе фуры проезжали. Хотя легче ехать было, бля. Подталкивало. О! Трясёпка, еще в жопу не забежали. А то они при плюс 15 уже активируют. Тут наши пути расходятся. Мне туда в гуд. Все, спасибо за компанию. За хорошую покатушку активную. Давай, если что, звони, пиши. Конечно. Думаю, подпишусь. Но это еще не так. Все, давай, счастливо. Пока-пока. Фу, друзья, это была просто жесткая покатушка. Против сильного ветра. Вообще просто нас носило, но мы не сдавались, поддерживали темп. Так что я думаю, мы заслужили лайк. Поставите нам его. А за подписку буду вообще очень благодарен. Все, до встречи.